Привет, друзья! Если вы не подписаны на канал, подписывайтесь, а если подписаны, проверьте колокольчик, а также ставьте лайки, много комментируйте и распространяйте наше видео. Бойцы службы информации и безопасности и прокуратуры по борьбе с организованной преступностью и особым делам пришли утром 17 ноября с обыском в дом бывшего главы агентства государственных услуг, которого связывают с Плохотнюком. Его подозревают в совершении ряда преступлений, связанных со злоупотреблениями и превышением должностных обязанностей, допущенных в бытность руководителем АГУ. В его отношении есть обоснованные подозрения в совершении ряда преступлений, связанных со злоупотреблениями и превышением должностных обязанностей, допущенных в то время, когда он управлял агентством, включая документацию нескольких высокопоставленных лиц. Особенно в отношении гражданина Плохотнюка Владимира говорится в пресс-релизе. Говорят, что речь идет о Сергее Рейляне, но пока это официально не подтвержденная информация. Напомним, что Рейлян был освобожден от должности в 2019 году на заседании Кабинета министров. Впоследствии прокуратура по борьбе с организованной преступностью и особым делам раскрыла подробности этого дела. В соцсетях уже пишут: вот правоохранители активизировались. То экс-руководство агентства госуслуг прижмут, то Почта Молдовии, то судей, то прокуроров. А без помпы свою работу делать слабо. От всеобщих подорожаний народ отвлечь пытаются. Напрасный труд. Платежи-то и ценники в магазинах никуда не спрячешь. Так что никакие зрелища хлеба не заменят. Кроме того, стоит отметить, что журналисты раскрыли, что экс-председатель апелляционной палаты Бельц Александр Георгиеш, задержанный вчера, 16 ноября, офицерами СИБ, живет в роскошном двухэтажном доме у городского озера. Прокуроры антикоррупционной прокуратуры вместе с сотрудниками службы информации и безопасности обыскали офис, автомобили и дом судьи. Он подозревается в незаконном обогащении и был задержан на 72 часа. По мнению прокуратуры, Георгиеш владел и использовал через третьих лиц активы, которые не были включены в декларацию об имуществе и личных интересах и которые существенно превышают доход судьи. К таким активам относятся 3 роскошных автомобиля, дом и другая недвижимость. Сам судья утверждает, что он невиновен и что его дом стоил всего лишь 1 миллион 300 тысяч леев. Во время обыска в доме судьи Александр Георгиеш пожаловался на плохое самочувствие, и ему вызвали бригаду врачей. Также вчера, 16 ноября, был задержан руководитель службы материально-технического снабжения апелляционной палаты Бельц Геннадий Сырбу. Обыски прошли в его доме. Сырбу также отрицает все обвинения в свой адрес. Александру Георгиешу грозит штраф в размере до 500 000 леев или тюремное заключение на срок до 15 лет. В обоих случаях с лишением права принимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью на срок до 10 и 15 лет. Незаконное обогащение является уголовно наказуемым деянием. Сейчас были произведены только обыски, так что в данный момент нам больше нечего вам сказать. Он не признает себя виновным и попытается юридическим путем доказать свою невиновность, сказал Сергей Марару, адвокат Александра Георгиеша. К слову, стоит отметить, что Высший совет прокуроров на заседании 18 ноября обсудит создание комиссии, которая проведет аудит работы Александра Стоеногла на посту генпрокурора. Из 9 вопросов, включенных в повестку заседания, 4 касаются Стоеногла, в том числе жалоба экс-депутата Инги Григорьеву на беззаконие, которое Стоеногла предположительно совершил. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш новый телеграм-канал, странички в Инстаграм и Фейсбук. Ссылки в описании.